Действие спектакля происходит в 18 веке. История разворачивается вокруг семейства главного героя Джанхота, мужественного человека, страдания и радость, боль и смерть, проблемы и трудности, которые стоят перед героями пьесы. Все это происходит на сцене, где своим талантом актеры переносят своего зрителя на несколько столетий назад. Kuruluş piyasasıdır beni Janfon. Kirala. Hava ordu ciğita ettel kadar gel bazı. Yüzün bak kok yinu. Вождь вахты. Вегер качар дал ваш сандыш. Воин с упрямым характером, мужественный горец, старший сын Джанхота. Но не всегда в этой истории эти качества оборачиваются для него плюсом. Но такими были горцы. Как и любой другой человек, персонаж Вахи Хадзиева ошибается. Но как это порой в жизни бывает, осознают это все, кроме него самого. Учит, конечно, в каких-то моментах не поступать так, как, допустим, поступал мой персонаж. Взвешивать, думать. Если говорить о сегодняшнем времени, о праведности или неправедности. Человек, конечно, должен поступать праведно. И он, может быть, посмотрев какие-то моменты, для себя извлечет какой-то урок по жизни, поступать так или не поступать. Или даже если тебя ситуация заставляет к этим действиям, обдумывать их хотя бы. По крайней мере, на определенных этапах. Вжиться в роль, да так, чтобы зритель поверил. Девушка в Курхарсе по имени Альбика, которая появляется в безмолвном танце в начале спектакля. Нежное и хрупкое создание становится крепкой духом, смелой горянкой. За границами спектакля девушку зовут Ами Амер. Актриса делится героиня ингушка. Наверное, поэтому она так тонко ее чувствует и понимает. Здесь сходство с вами настоящее? Да, чуть-чуть. Я не уверена, что я настолько сильна духом, как она. И не факт, что я смогла бы так быстро сориентироваться в ситуации, в которой она оказалась. Но что-то есть. Она попадает там в экстренную ситуацию. Да, ее воруют, и она оказывается в сложной ситуации, когда она понимает, что ей нужно самой выбираться из этой сложной ситуации. И она прибегает к довольно-таки такому методу, очень рискованному, да. Но все срабатывает. Спектакль «Падение Джанхота» поставлен по одноименной пьесе Саида Чахкиева. Режиссер, постановщик, художественный руководитель Ингушского государственного драматического театра имени Идриса Базоркина Иса Чахкиев. По его словам, «Падение Джанхота» — это прежде всего нравственное падение, несостоятельность идеалов и жизненных критериев. Тема, которую без зазрения совести можно назвать животрепещущей и актуальной по сей день. Действие происходит в Горной Ингушетии. Отец, семейство, 7 сыновей живут во благо себя и своего довольствия. Но так происходит в жизни, когда ты живешь по одним законам, которые ты воспринимаешь, а люди живут по другим законам. Вот он превзошел эти законы нравственности, духовности ингушского народа. Он возвысился над этим народом, и, к сожалению, это привело его к краху. Спектакль говорит о мужестве ингушского народа, о его характере, о том, что как это было раньше. Нам необходимо было вернуться к истории нашего народа. Постановку готовили долго. Стоит особо отметить, что ингушская труппа была единственной из северокавказского региона, выступавшей на московской сцене на высшем театральном форуме фестиваля «Золотая маска». Лучших профессиональных спектаклей России. И вот вы представьте себе, сколько национальных театров на Северном Кавказе, и единственный ингушский национальный театр смог выступить на этой сцене в Москве. Это очень высокий уровень и очень высокая отдача, понимаете, это федеральный уровень. Но ребята смогли, это еще раз доказывает то, что ингушский народ, ингушская молодежь, ингушские актеры способны работать на самом высоком, высшем уровне. Билеты на спектакль все распроданы. Средства, вырученные от продажи, пойдут в поддержку бойцов, которые участвуют в военной спецоперации в Украине. Позвольте заострить внимание на цели сегодняшней акции. Акции – это поддержка наших бойцов, которые принимают участие в специальной военной операции. Сейчас, вот в эти минуты, в эти часы, в эти дни, эта операция, она идет, значит, выполняются задачи. И, как мы знаем, в этой специальной операции, военной операции, принимают участие и бойцы
жители Республики Ингушетия, это и Росгвардия, и Министерство обороны, подразделения, и добровольцы, которые участвуют в этой специальной военной операции. Адам Мережков, Мухаммад Белакиев, Новости 24.